До начала концерта с приветственным словом к присутствующим обратился Михаил Шургалин, чрезвычайный полномочный посол Российской Федерации в Республике Абхазия, отметив, что именно 100 лет назад, в 1925 году, было создано Всесоюзное общество культурной связи за границей. За годы своего существования это общество несколько раз меняло свое название, и сегодня, как всем известно, оно называется Федеральное агентство по делам Содружества независимых государств, соотечественников, проживающих за рубежом, и по международному гуманитарному сотрудничеству. А сокращенное название, безусловно, известно всем, это Россотрудничество. Нынешнее Россотрудничество, действующее под эгидой Министерства иностранных дел Российской Федерации, было образовано в 2008 году. И почти сразу же, 18 декабря 2009 года, было создано представительство этого агентства в Республике Абхазия. Поздравляем Россотрудничество со столетием, а его представительство в Сухуми с 16-летием. Его руководителя представительства Россотрудничества в Республике Абхазия Татьяна Степанова поприветствовала присутствующих от лица представительства Россотрудничества в Абхазии, выразив особую благодарность правительству за поддержку и отдельно Министерству культуры за реализацию совместных проектов. Все эти годы мы выстраиваем мосты между нашими народами через разнообразные проекты. Знаковые традиции сотрудничества, основанные на общей истории, культуре и ценностях. Мы активно работаем над тем, чтобы содействовать обмену опытом и идеями. Культура всегда была и будет мощным инструментом для укрепления дружеских связей. А сегодняшний концерт – яркое тому подтверждение. Отмечая столетие народной дипломатии, мы подтверждаем свою приверженность ценностям, объединяющим Абхазию и Россию. Это уважение, добрососедство, творчество, открытость, стремление к созиданию, подчеркнул в своем выступлении министр культуры Даур Кове. Сегодня Россотрудничество с достоинством продолжает дело своих предшественников, развивает международные культурные проекты, поддерживает обмены, создает новые возможности для взаимодействия, в том числе и для Абхазии. Мы высоко ценим вклад, который эта деятельность вносит в укрепление российско-абхазской дружбы и развитие сотрудничества между нашими народами. Не только зрители, но и артисты ждали начала концерта, чтобы порадовать присутствующих и подарить им хорошее настроение. Среди них Ливан Пхаладзе, полуфиналист и эксперт вокального шоу «Ну-ка все вместе» на Россия-1 и полуфиналист белорусского вокального шоу. Выступаю я довольно-таки часто. Начал сейчас после проектов, меня очень много приглашают. И это большая возможность выступить у себя на родине для нашей аудитории, потому что я очень часто концертирую и со своей программой, и участвую в больших масштабных проектах в России и представляю нашу родину. Каждое выступление, как маленькая отдельная вселенная, призванная увлечь человека за собой и оставить только хорошее впечатление. Организаторы – представительства Россотрудничества в Республике Абхазия при поддержке Министерства культуры Республики Абхазия, а Элита Арутюнян Рамукамки, Абхазское телевидение.